Здраво будьте, дорогие подписчики, а также гости моего поэтического канала. На дворе ноябрь месяц, и снег сменяется дождем. Маленькие капельки стекают по стеклу плавно вниз, а дождь стучит без остановок. И мне вспомнился вечер 8 мая 2021 года по григорианскому календарю. Я создал стихотворение, где вот так же смотрел в окно на балконе, а в зябкой прохладе по стеклу спускались капельки воды, и в моей голове бурно крутились фантазии. Стук в душу. Дождик сыплет с неба томно и брызжит, брызжит в стекло. Уж прости, мой друг, сердечно, бьюсь я честью о чело. Гостем быть тебе, конечно, в доме вовсе не свезло. Ну а он все безустанно рвется внутрь, как назло, и ворчит все монотонно, в стуке душу извело. Мне так холодно, так пусто, в зябе дрожью обняло. Под слезами вельми тихо грусть вошла через окно. Села рядом и совместно смотрим в капли на стекло. Вниз ползут они смиренно, с молний зарево прошло. Блеск наполнил их мгновенно, отразив все естество. Так чудесно и отменно на глазах все мастерство. Ваял художник откровенно, дивно в сказке волшебство. Мы смотрели изумленно, мысли бурных баловство. В образах лишь утонченно играла вспышками красиво, но только ветру неизменно круглый год все торжество. Дробь вся эта безрассудна, лишь внутри все растрясло. Стук в душе моей забвенно думы в вечность унесло. В этот майский вечер я из капелек воды видел образы. Может, кому-то это покажется странным, но все же у меня происходило все именно так. И может, прослушав это произведение, вы видели когда-то, что и я, где под каждой вспышкой молнии происходило чудо. Не забывайте подписываться на мой канал, также ставить колокольчик на оповещение, переходить по ссылке в Инстаграм, подписываться там, так как в сторис я указываю о выходе нового видео, потому что YouTube, к сожалению, очень плохо всегда об этом предупреждает. Оставляйте свои комментарии, я с удовольствием их почитаю. Также ставьте пальчик вверх или вниз, это все-таки реакция на мое видео. И благодарю вас от всей своей души бескрайней за оказанное ваше внимание.